такой вид из большого зала. Эта подсветочка заработала. Здесь вот раздевалка, зеркало, огонь. Санузел небольшой. Сейчас все домывается. И все готово. Зеркало сейчас еще осталось прикрепить. Вот второй зал тоже заканчивается. Ну, по сути, тут только пол протереть осталось. Кое-где еще подкрасить немножко. Тоже большой просторный зал. Уютный. Вот с такой вот красивой подсветкой.